Всем привет! С вами снова я, Ксабер, и в этом видео будем настраивать вместе с вами ротацию с помощью дерева поведения. И я подразумеваю, что у того, кто смотрит, есть уже какое-то понимание о том, что это вообще за программа, что она делает, как ей пользоваться, поэтому какие-то вещи буду опускать, но постараюсь быть подробным. Итак, давайте начнем с того, что создадим папочку, в которой у нас будет лежать наша ротация. Дальше следующее действие. Как обычно, мы привязываем все, что будет лежать в этой будущей папочке, к окну, перетаскиваем на окно. И в случае с Tron and Liberty нам не нужно привязываться по заголовку, нужно просто по имени процесса. Вставляем только имя процесса. Следующее действие — это подпапочка, и в ней мы создадим две ауры. Первая аура называется Window is Active, и кидаем в нее один единственный триггер Window is Active, который активен, когда окно игры активно. И прямо рядышком создаем вторую ауру, которую называем Window Exists, и она проверяет, что окно игры вообще существует. Нужны нам эти ауры будут чуть позже. Следующее, что стоит продумать, это кнопка, по какой кнопке у нас будет включаться-выключаться наш бот. Создаем ауру из Enable, кидаем в нее триггер, которым будем контролировать включение-выключение нашей ротации. И я для себя укажу это на F1, а вы задавайте какой хотите. Да, еще можно поставить вот эту галочку, и она заставит программу игнорировать любые модификаторы, которые могут быть нажаты в момент, когда вы нажимаете F1. То есть, например, Alt, Ctrl или что-то. У такого сетапа есть проблема. Теперь F1, так как он забинден внутри программы, не будет доступен ни в какой другой программе. То есть ни в браузере, ни в текстовом редакторе, нигде. Просто потому, что программа по умолчанию перехватывает все нажатия F1. Это не очень удобно, особенно если у вас много паков, много аур одновременно живут. Для этого в программе есть отдельный функционал, который позволяет указать дополнительные условия, при которых программа будет перехватывать нажатия. В нашем случае это будет проверка, что окно игры активно, и мы можем указать сколько угодно здесь условий. Для нас достаточно будет линкануть триггер, точнее ауру Window is Active. И теперь этот хоткей будет нажиматься только когда окно игры активно. Однако это тоже не всегда удобно, потому что, например, вы активировали окно игры, нажали в нем F1, включили вашего бота, и теперь для того, чтобы его деактивировать, нужно будет обратно альтабаться в окно игры, потому что F1 будет перехватываться только когда окно активно. Чтобы это победить, можно поставить галочку «Автоматически деактивировать триггер», когда условие перестало выполняться. Это приведет в реальности к тому, что, например, если вы включили вашего бота и альтабнулись в другое окно, он автоматически деактивируется, потому что условие, что окно должно быть активно, перестанет быть выполненным. И есть еще одна галочка, мы ее ставить не будем. Она в целом позволяет получить похожую логику. То есть, например, вы активировали бота, нажав F1, пока окно было программой активно, альтабнулись в браузер, и если эта галочка поставлена, то даже несмотря на то и бот включен, то есть триггер активен, то нажатие на F1 выключит этот триггер. То есть это еще один способ деактивации. Обычно достаточно вот этого. Так, теперь мы можем включать-выключать. Да, давайте поставим отображение всегда по верху. Теперь мы можем включать-выключать нашего бота, еще пока что несуществующего. Следующее, что нужно сделать, это проверить, что у нас вообще в целом отправляются нажатия. Давайте создадим наше будущее дерево, которое будет содержать в себе логику и будет непосредственно нажимать на всякие кнопочки.
Что здесь важно? Во-первых, дерево по умолчанию ничего само по себе не делает, то есть в нем нет никаких действий, оно ничего не умеет делать. Мы должны добавить в него какие-то действия, чтобы оно начало нажимать на кнопки, проверять состояние скиллов и так далее. При этом дерево активируется только когда выполняется какое-то условие. В нашем случае достаточным условием будет то, что мы включили бота. Соответственно, добавляем в условия активации link на isEnabled, который контролирует, включен бот или нет, и продолжаем дальше. Еще здесь один момент есть важный. Дерево по умолчанию будет, когда бот включен, тикать 4 раза в секунду, то есть раз в 250 миллисекунд. В целом можно оставить пока что как есть, особо больше для ботов, которые делают ротацию, не нужно, но вы можете уменьшить это время. Теперь давайте просто проверим, что кнопки нажимаются. Перетаскиваем ноду, которая нажимает на кнопку, и биндим на Q. Это дерево будет 4 раза в секунду просто спамить Q. Проверяем, что это работает в игре. Так, нажимаем F1, ну и бот начинает спамить, естественно. Само собой, видите, кнопка загорается. Давайте отключаем его. Такой бот никому не нужен, это неинтересно. Давайте первое, что сделаем, это научимся трекать, что у нас есть таргет, чтобы бот бездумно не спамил, когда таргета нет. Создаем еще одну папочку, называем ее target, и в папочке target создаем ауру, называем hasTarget. Дальше закидываем триггер Color Search, который умеет проверять цвета. И идея простая. Вот мы выделяем таргет, и когда таргет выделен, вот этот вот ромбик, он присутствует на экране. Когда таргета нет, его нет. Давайте зазумимся немножко и выделим просто, ну вот небольшую зону, буквально вот эту. Теперь программа будет захватывать изображение и анализировать цвет в этой зоне. Нажимаем кнопку «Скопировать текущий захваченный цвет» и сравнивать с ним. И на данный момент, естественно, схожесть 100%, потому что мы ровно его и захватили. Теперь, когда, да, полезная кнопка Always on Top отображает всегда программу по верху остальных. Так можно удобно дебажить. Проверяем. Таргет есть, аура была активна, теперь не активна. Берем таргет, аура активировалась, сбрасываем. Ну, все понятно, тут все просто. Теперь, чтобы наш бот и наше дерево не спамило кнопку, когда нет таргета, нам нужно будет добавить еще одну дополнительную ноду, которая очень важна и которая проверяет состояние всех дочерних нод слева направо и заканчивает выполнение текущего тика дерева, если нода не смогла выполниться или условие не было достигнуто. В нашем случае, да, подробнее про все эти ноды можно почитать, нажав на кнопку «Документация». Там, по сути, нужно посмотреть на то, как работает нода sequence, последовательность, и нода selector, так сказать, выбиратор. Все остальные — это понятные вспомогательные ноды, но в этих заключена сама суть вообще деревьев поведения, их важно понять. И в нашем случае sequence будет состоять из двух вещей. Это ноды Aura is Active, которая проверяет состояние слинкованных аур. И в нашем случае это будет линк на hasTarget. Как видим, сейчас таргета нет. Опять же, выделяем. Таргет есть. Теперь, если эта нода получит управление, она проверит состояние ауры и либо скажет, что все хорошо, либо скажет, что все плохо. Этим мы как раз и воспользуемся. Теперь у нас есть дерево, которое, когда будет тикать, опять же, 4 раза в секунду, зайдет сначала в корень, потом в эту ноду, и дальше слева направо до тех пор, пока какая-то из нод не скажет, что она не смогла выполниться. И если у нас не будет таргета, то эта нода скажет, что она не смогла выполниться, секвенс это тут же увидит и завершит выполнение. То есть кнопка не будет нажата. Проверяем. Нажимаем F1, включаем. Таргет есть, все хорошо, персонаж спамит. Убираем таргет и видим, что условие теперь не выполняется и спама не происходит. Все отлично, как мы и хотели. Дальше.
Если я бы хотел, например, чтобы наш спам состоял из 2 скиллов, то достаточно было бы просто склонировать эту ноду, которая нажимает на кнопку, и поменять кнопку. И это будет супер примитивный спамер 2 кнопок. Он не понимает ничего вообще про скиллы, он просто спамит кнопки, когда таргет есть. И если таргета нет, естественно, ничего не спамит. Окей. Теперь мы его сделаем чуть более умным, и следующее, что нужно будет добавить, это трекинг кулдаунов. Добавляем еще одну папочку, player. В этой папочке добавляем еще одну папочку skills. И в этой папочке добавляем еще одну ауру, называем skill 1. И это тоже будет color search. Вообще, я люблю color search, потому что они практически ничего не стоят с точки зрения производительности, и почти всегда с их помощью можно описать даже довольно замороченные моменты, то есть проверять уровень ХП, МП, все это комбинировать вместе и проверять кулдауны, в том числе обычно лучше всего через Scholar Search, потому что это почти всегда можно сделать. Зависит, конечно, от игры, но почти всегда можно. Так, а теперь конкретно про TL. Давайте чуть зазумим. И обратите внимание, как ведут себя скиллы, когда уходят в кулдаун. Вот нажимаем на Q. Тут есть несколько моментов, которые можно было бы трекать. То есть можно было бы трекать, например, вот эту фиолетовую спираль. Можно трекать, что меняется внешний вид скилла, когда он в кулдауне. Но это все не очень надежно, потому что, например, внешний вид скилла, он будет меняться от скилла к скиллу. То есть это придется настраивать для каждого скилла в отдельности, и если вы вдруг на панельке поменяете скиллы местами, то все сломается. Не очень прикольно. Присмотримся к тому, как ведет себя рамка вокруг кнопки, которая приводит в действие скилл. Обратите внимание, она изначально коричневого цвета, а когда скилл в кулдауне становится сероватой. Ну и так как это вообще поле целиком непрозрачное, то есть скилл-бар наш непрозрачный, то никаких проблем с цветами, эффектами и так далее не будет. Воспользуемся как раз этим и будем трекать кулдауны так. Для этого просто выделим вот эти 3 пикселя, которые пересекаются с панелькой скиллов, и запомним цвет. Теперь проверяем. Теперь, когда наш скилл на Q в кулдауне, наша аура должна деактивироваться. Проверяем. Ну, собственно, это и происходит. В целом ожидаемо. Теперь встроим этот скилл в нашу ротацию. Оставим пока что это, удалим. Так, чтобы нажимался он только когда он готов. То есть, чтобы бот не спамил в тупую кнопку, а нажимал только когда скилл реально готов. И для этого нам поможет нода селектор. Это вот как раз, как я уже говорил, 2 самых важных ноды в деревьях поведения. Это sequence и селектор. И селектор отличается от секвенса тем, что, несмотря на то, что он тоже идет слева направо по дочерним нодам, он останавливается, как только какая-то нода выполнилась успешно. То есть секвенс, наоборот, прерывается, когда нода выполнилась неуспешно, и выполняет все до тех пор, пока они выполняются успешно. А селектор противоположную логику имеет. И в нашем случае все, что нужно сделать, это под селектор добавить дополнительные условия. Так, это отлинкуем, которое будет проверять, что наш скилл в кулдауне, не в кулдауне, вернее, скилл не в кулдауне, и только в этом случае, только в случае, когда скилл не в кулдауне, кастовать его. Да, здесь на самом деле можно было пока что без селектора обойтись, но мы им воспользуемся буквально на следующем ходу. Так, теперь проверяем, что это вообще работает. Так, активируем бота. Как видим, Q теперь не спамится. То есть бот дождется, пока Q откатится, и только после этого нажмет его. Супер. Давайте усложнять дальше. Теперь мы добавим в ротацию второй скилл, и вот там как раз пригодится селектор. Для этого дублируем ауру, которую мы до этого уже создали, и переименовываем скилл 2. Дальше делаем сброс, зумим. Теперь зумим на E.
Да, есть два способа зума. Один вот колесиком мышки, второй через выбор региона, кому как нравится. Можно пользоваться двумя. Выделяем эти же 3 пикселя. Цвет менять не придется, потому что панелька однородная. Теперь у нас есть трекинг двух скиллов. Добавляем их сразу в ротацию и выделяем через Ctrl обе ноды, нажимаем Ctrl-D, перетаскиваем с зажатым Ctrl, линкуем селектор, меняем хоткей на E, и здесь не забываем обновить линку. Здесь у нас будет трекаться второй скилл. Что произойдет? Бот заходит, проверяет, что есть таргет. Если таргет есть, то уходит дальше. Заходит в селектор, проверяет, первый скилл в кулдауне или нет. Если скилл не в кулдауне, то он уходит дальше, нажимает на кнопку Q, кастует его и уходит. То есть в тот тик дерева, когда мы кастанем скилл на Q, мы не будем даже проверять вот эту часть дерева, вторую. Если же первый скилл в кулдауне, например, мы кастанули его на предыдущий тик, то мы уйдем направо и кастанем теперь уже E, проверив, что скилл на E не в кулдауне. И проверяем, как это работает. Кастанули Q, кастанули E, все, бот чилит, он ничего не делает, потому что ему нечего делать. Здесь можно добавить еще сколько угодно действий по аналогии, то есть в целом можно продублировать и покрыть так всю панельку, и вы получите самый простой пример бота, который просто спамит скиллы по откату слева направо. Причем интересный момент, селектор, я уже говорил, обходит слева направо, соответственно, чтобы поменять приоритеты скиллов, то есть чтобы, например, более важным считался скилл E, все, что нужно сделать, это физически перетащить его налево. Перетаскиваем так, так, меняем их местами. Теперь, когда бот начнет тикать, первый скилл, который он попытается кастануть, будет E, и только потом Q. Соответственно, так можно выстроить приоритеты скиллов, так можно выстроить в зависимости, какие скиллы кастовать и какие не стоит. То есть, например, можно проверять ХП таргета и не кастовать какой-то хороший дорогой скилл, если ХП осталось мало. Можно проверять, что у нас другой скилл не в кулдауне, кастуя какой-то филлер, ну и так далее. То есть вариантов очень много. И вот пример дерева. Опять же, тоже это дерево очень простое, и оно, по сути, просто спамит скиллы в определенном порядке, все скиллы в определенном порядке на маге. Оно точно так же проверяет таргет, есть таргет или нет, и просто перебирает скиллы, спамит их. В ТЛ я не нашел особо каких-то фишек в ротации, скажем так. То есть в Вове условном можно проверять проки, бафы и так далее. В ТЛ это как-то особого смысла не имеет, но, возможно, я не прав. И в этом дереве есть еще пара моментов. Когда у нас кончается мана, то есть вот опять же здесь в корне стоит селектор, и селектор идет слева направо, проверяет, что он вообще может сделать в этот тик. Первым приоритетом является попытаться восстановить ману. То есть если у персонажа просела мана, и при этом персонаж не держит никого в таргете, то есть не дерется с мобом, нам нужно пригенить ману. Если же с маной все в порядке, и у нас нет таргета, то мы выделяем таргет. Да, кстати, вот selection средней кнопкой мыши так можно выделять, перетаскивать удобней. Так вот, возвращаясь к дереву. Если нет таргета, то приоритетная задача — это взять таргет с помощью кнопки Tab, то есть взять какой-то таргет, который перед нами лежит. Если же у нас есть мана и есть таргет, то погнали долбить его скиллами. Логика, в принципе, достаточно простая. Так, ну что ж, это, наверное, все. Давайте все же добавим еще один кусочек логики в наше дерево. И эта логика будет заключаться в том, что если у нас таргета нет, то мы его будем брать. Как вообще это сделать? Во-первых, перетаскиваем ноду чуть-чуть в сторону. В корень поставим селектор. Так, селектор. Так. Упс. Часть справа отвечает за ротацию. Теперь слева поместим ноду, которая будет проверять, есть у нас таргет или нет. Aura is active. Еще одна такая же с проверкой таргета. И
прилинкуем селектор сюда. Единственное отличие — мы меняем условия на то, что у нас нет таргета. То есть hasTarget не активен. Если у нас hasTarget не активен, то наша задача взять какой-то таргет. Перемещаем keypress сюда и нажимаем Tab, чтобы взялся таргет. То есть сейчас, когда бот начнет работу, он проверит, зайдет в селектор, проверит. Если таргет есть, то есть ничего делать не нужно, то мы пойдем в часть дерева, где бот будет крутить ротацию. Если же таргета нет, то он возьмет таргет. И давайте проверим. Активируем бота. Он тут же взял таргет, нажал сначала E, потом Q, ну и дальше пошел спамить. В целом все работает как ожидается. Окей. Еще один момент можно сделать, который иногда может спасти от того, чтобы трекать кулдауны. В дереве есть такая очень полезная нода, называется cooldown, и она делает следующее. Когда те ноды, которые к ней прилинкованы, выполнились успешно, то есть, например, мы проверили, что таргета нет, и нажали на Tab, это считается выполнено успешно, нода уйдет в кулдаун. И пока не пройдет как минимум в этом случае 5 секунд, еще раз эти ноды никак не получат управления, даже если таргета нет, потому что кулдаун будет сразу говорить «я не готов». Ну, то есть эта ветка дерева в кулдауне. Проверим, как это работает на практике. Вот я нажимаю F1, активируется бот, нода ушла в кулдаун, мы спамим. Сейчас, если я сброшу таргет, так как прошло больше 5 секунд, то таргет сразу же возьмется обратно, сбросил, взялся, но при этом, если я еще раз сброшу, то так как кулдаун все еще идет, дерево не будет брать таргет. Ну, собственно, вот. Это можно использовать в том числе для трекинга скиллов, то есть, например, вместо трекинга кулдаунов можно просто поместить ноды кулдаун, которые будут предотвращать спам кнопки, предотвращать нажатие чаще, чем раз в несколько секунд. Вот теперь точно все. Всем пока.